Хочу вам дать 9 пунктов, которые помогут вам анализировать, заниматься аналитикой. 9 пунктов, которые позволят вам быть думающим человеком, анализирующим, думающим, можно думающим. Первое, для того, чтобы иметь аналитическое мышление, нужно, чтобы у нас была ясность. Мы должны иметь 9 присущих характеристики. Должно быть 9 присущих пунктов, чтобы сказать, что человек думающий. И если вы хотите стать думающим человеком, вы должны мыслить в плане в этих 9 направлениях. Человек думающий должен работать в этих 9 направлениях. Эти 9 направления позволяют разбирать информацию, разжевывать информацию, переваривать информацию и глотать информацию для полезного действия. Какие эти 9 принципов, качеств, характеристик? Первое – ясность. Следующее – достоверность. Следующее – точность. Следующее – актуальность. Следующее – глубина. Следующее – разносторонность. Следующее – логика. Следующее – значимость. Следующее – беспристрастность. Первое – что такое ясность? Когда я слышал слово, первая задача – понять. Для того, чтобы понять, нужна ясность. Ясность – это доходчивость, понятность и четкость. Какие вопросы помогают нам разбирать эту тему? Если мы говорим о ясности, это доходчивость, понятность, четкость. Какие вопросы сюда входят? Это первый вопрос. Человек этот может объяснить побольше. Можете ли вы дальше объяснить? Если я хочу понять ясность, чтобы была ясность, объясни еще больше. Второй. Можете ли вы дать больше пример? Первое, я даю вам объяснение, как я понимаю. Но если я хочу, чтобы вы поняли, я себе должен задать вопрос. Как я могу дальше разъяснить им? Дальше разъяснение. Второй. Какие примеры я могу принести? И третий вопрос. Иллюстрацию какую-то надо создать. Что такое иллюстрацию? Картинку какую-то надо создать. Второй. Достоверность. Что такое достоверность? Это правильность. Соответствие информации, правильности. Какие вопросы туда входят? Как это можно проверить? Следующий вопрос. Как мне знать, если это правда? Это второй вопрос. Это все отвечает на вопрос достоверности. Следующее. Как мне его уточнить? Или как мне получить надежность этого? Как мне получить подтверждение? Но следующее слово – это точность. Есть разница между достоверностью и точностью. Точность – это то, что нужно измерить. Но точность – это всегда имеет конкретная уточненность, математическое понятие. Вопрос о точности. Первый вопрос – как можно это уточнить? Можно ли быть более точным? И если вы хотите быть человеком анализа, человеком думающим, надо всегда постоянно такие вопросы задавать. Или конкретно мы говорим. Можно ли быть более конкретным? Следующий вопрос. Дайте более подробную информацию. Детали. Расскажите детальнее. Точности – это то, что требует деталей. Следующее. Можно ли быть более точным? Следующее слово – это актуальность. Отличается ли от точности? Актуальность – это значимость, относимость, делу, вопросу и так далее. Или необходимость. Иногда актуальность – это необходимость. Какие вопросы отвечают на вопрос актуальности? Первый. Каким образом то, о чем вы говорите, какое отношение оно имеет к данной теме или к данному вопросу? Следующий вопрос. Вы задаете, какое соотношение между то, что вы сейчас сказали, и то, о чем мы говорим? Соотношение. Какое соотношение? Первое, это какое отношение. Второе, соотношение. Третье, каким образом сказанное помогает решить данный вопрос. Следующее, это глубина. Глубина. Какие вопросы сюда входят в глубину? Первый вопрос. Насколько это сложный вопрос? Глубина определяет сложность вопроса. Во-первых. Следующее. Глубина, можно задать вопрос, какими трудностями мы будем сталкиваться. Когда вы начинаете копать глубину, вы начинаете видеть глубже. Это надо выяснить, какие проблемы, какие трудности, какие сложности. Следующее. С чем нам придется сталкиваться?
разносторонний подход, разносторонность. Что такое разносторонность? Это кругозор взглядов, широта. Первый вопрос. А как это будет выглядеть с другой стороны? Следующий вопрос. Вы слышали ли мы другую точку зрения? Были ли другие точки зрения или другие соображения? Следующий. Какие существуют другие подходы к решению этого вопроса? Другие пути. Следующее. Логика, умозаключение, выводы соответствующие. Какие вопросы отвечают на логику? Это, во-первых. Следующий вопрос. Вопрос логика. Второе. Это, есть ли соотношение между начальное приложение и последнее приложение? Есть ли связь? Есть ли логика? Не теряется ли связь? Следующее. Есть ли подтверждение из всего сказанного? Есть ли подтверждение по всем вашим рассуждениям? Есть подтверждение вашего факта, то, что вы говорите? Подтверждается ли из сказанного? Подтверждается ли ваше рассуждение из сказанного вами? Понятно? Следующее. Значимость. Это важность, значительность, смысл. Какие вопросы сюда отвечают? Если мы говорим о значимости, то, о чем мы сейчас говорим, это самое важное. Мы сейчас обращаем внимание на самый важный вопрос или нет? Мы сейчас говорим о самом главном или нет? Второй. Ключевой ли этот вопрос? Или подобный вопрос? Что из всего сказанного суть? Какова суть? Беспристрастность. Что это значит? Это значит честность, справедливость, законность. Это значит, вы не имеете свои личные интересы. Какие вопросы? Первое. Есть ли у меня личный интерес в этом деле, в этом вопросе? Следующее. Ищу ли я своего в этом моем рассуждении, в этом деле? И следующее. Поддерживаю ли я какую-то из сторон? Все эти пункты, 9 пунктов, которые помогают нам быть глубокими людьми. Глубоко думать и анализировать все. Вокруг нас события. Это все начинается с слова, но это не заканчивается на слова. Это на жизнь можно так интерпретировать. Это на отношения с людьми. Это на поступки наши. Это мои отношения, полно и подробно, как это все применять. Ясность. Если говорить о ясности, это значит, что прежде чем говорить, должен удостовериться в том, что мне понятно, о чем я хочу говорить. И что слова, которые выйдут с моих уст, слова, которые я выскажу, будут легко воспринимаемы и легко доступно, понятно будет оно всем. То есть я должен сначала собрать свои мысли, выстроить свои мысли, внутри себя прокручивать все мои мысли несколько раз и быть уверен, что мне самому ясно, понятно, выстроено мои мысли. И что я смогу его выдать вот так, чтобы людям осталось только глотать это дело. Я могу передать мои мысли, потому что я думаю, прежде чем говорить. И многие люди не думают. Многие люди в основном говорят в общем. И потом оставляю, что вы уловили сами, догадались, что там будет. Потому что они не обращают внимания на слова. Твои слова должны быть, каждое слово продуманное, прежде чем вообще открыть свои уста. И когда мы слышим людей так же самое, вы должны сосредоточиться на то, понимаю ли я, что он пытается говорить. Ясно ли я понимаю, правильно ли я понимаю. И когда вы не понимаете, что человек говорит, задавайте соответствующие вопросы. Вот эти вопросы, которые я вам сказал, о ясности. Я не понимаю, дайте мне больше разъяснения. То есть эти все три вопроса. Задавайте людям, чтобы помочь им быть более ясно. Достоверность. Достоверная информация – это, когда я убеждаюсь в себе, что слово, которое я несу, это правда, истина. Это значит, это слово лишено ошибок и заблуждений. Это слово лишено всякой погрешности. Это оттуда рождаются слухи. Недостоверная информация. Недостоверная. И вы знаете, как это называется недостоверная информация? И мы все являемся с вами распространителями слухов. И чтобы не стать агентами по распространению слухов, надо над собой же работать. Что все, что я говорю,
и все, что я слышу, это достоверно. И все, что я считаю, я должен искать достоверности. Человек, который ищет достоверность информации, глубоким человеком, аналитическим человеком, человек, который ищет ясность. Хотите, не хотите, это будет глубокий человек. Если он постоянно ищет ясность слова, если мы хотим быть глубокими людьми, аналитическими, надо поставить перед собой постоянно вопрос ясности. Мы все слышим что-то, и мы думаем, ну, понимаю, я так понял. Но если мы действительно думающие люди, мы будем искать ясности. Вплоть до того, чтобы подойти потом к человеку и спросить, где ты это имел в виду, так это есть на самом деле нет. А потом, если человек также будет человеком достоверности, значит, что он будет искать информацию, что действительно так оно и есть, или не так оно есть на самом деле. Мы все такие. Мы не обращаем на это внимание. Но есть у кого это очень много, большой процент, у кого-то маленький процент. Но у всех нас есть маленький или большой процент. Но чтобы быть глубокими людьми, людей большой буквы, если мы даже возьмем один из этих пунктов, вы уже будете лучше, чем среднестатистических людей. То есть ясность, искать постоянно ясности. Того, что вы слышите. А потом достоверность. А достоверные люди, это люди, которые все проверяют. Все информации, которые к ним приходят, пока сами не убедятся, пока не проверят, они не берут в это. Они даже его не воспринимают всерьез. Достоверность. Давайте мы будем достоверными людьми. Тогда мы будем людьми качества. Тогда сразу уходит поверхностность. Представьте себе, если человек нацелен на достоверность и на ясность слышанной информации, будет ли у него поверхностное отношение или нет? Нереально. Поработайте, чтобы у вас было хотя бы 2 из этих пунктов. Или 3. Следующее. Точность. Что такое точность? Это значит, что я хочу владеть и иметь информацию до позволенной уровня, но деталей. Ты не можешь иметь все деталей. Невозможно. Не у всех людей нет возможности все детали иметь. Но надо заботиться о том, что я разбил все мои слова, которые я говорю, до мельчайших деталей. Если вы будете заботиться о том, чтобы разбивать ваши мысли, ваши слова до мельчайших деталей, а также все, что вы слышите, считаете, разбирать у себя в голове до мельчайших деталей, вы будете человеком потрясающего качества. Представьте себе, все, что вы принимаете, считаете и тем более говорите или несете, разбирать это до возможных уровней деталей. А как к этому прийти? Благодаря этим вопросам. Следующее. Актуальность. Значит, все, что я буду говорить, должно помочь делу. Оно должно иметь отношение к делу. Говорю только то, что актуально данной теме. Актуально данной проблеме. Я не буду говорить то, что не имеет суть, который не несет суть и отношение к данному вопросу. Или все, что я слышу, это имеет отношение к тому, к чему я ищу или нет. Почему люди катаются по интернету? Прихожу в интернет и нажал на ссылку какую-то, которую я ищу, я нашел, а потом справа и слева масса информации, 10, 20, и все мергает на меня. Но это не актуально к моей теме. Это ко мне не имеет отношения. Это не имеет отношения к данному вопросу, данной проблеме, которой я сейчас занимаюсь. Если я начну туда-сюда, это не должно быть. Потому что люди не думают. Люди не контролируют себя. У них в голове каша. И этой кашей они так и живут. Каша в одежде, каша в поступке, каша в отношениях, каша в словах. Поверхностные люди только в каше и живут. Поэтому, чтобы не быть поверхностными, чтобы мы не были дешевыми людьми, людей базара, нужно обязательно думать, продумывать каждое слово. Зачем я это говорю? Имеет ли это связку с данной темой? Может быть, это имеет отношение, но долгое отношение. То есть какой-то данный родственник. Надо говорить по сути, а это не актуально сейчас. Не надо об этом говорить. Я постоянно задаю людям вопрос. К чему вы это говорите? Суть какой? Потому что люди не думают, потому что они поверхностные. Аналитического подхода не к самому себе. Поверхностность выбивается сначала себя самого. Не из книги, ты сам должен начинать думать,
Все слова, которые ты думаешь, должна иметь определенные принципы, определенные направления. И до того, как говорить, это все начинается с мышлением, как ты думаешь внутри. Ты должен все выстраивать внутри, прежде чем говорить наружу. Следующее, глубина. Глубина это говорит о том, что не поверхностно. Глубина это противоположность поверхностность. Значит, не поверхностная. Не поверхностная. Это значит, надо идти за каждым словом, что-то скрывается. За все, что мы видим, слышим, есть глубина. То же самое, как когда мы видим с вами дерево. Дерево стоит, потому что у него есть корни. И благодаря корням стоит. Поэтому все, что мы видим, еще не все, что есть на самом деле. Глубина, что-то содержимое есть внутри. Также все жизнь. Если кто-то написал статью в газете сегодня, это они написали эту статью, потому что что-то двигает им. Глубина. Что стоит за этим? Что стоит за этим, которое я не вижу? Вы всегда должны думать о том, чему это приведет. За каждое конкретное действие есть потом последствия. Глубина. Это говорит о том, что всякое ваше действие имеет возможность цепочки. Это цепочка. Думайте о глубине плана цепочки или корни. Действие рождает другое действие. Слова рождают другие слова. Или, если я сейчас вижу это слово, значит, что-то было до того. И что-то будет после того. Глубина. Какие сложности, какие проблемы невидимые, которые я сейчас не вижу, поверхностные, стоит за эту информацию. Я должен подумать, почему он это сказал? Какие его интересы? Кто ему сказал? Что эти люди имели в виду? Какие далеко идущие их последствия? К чему они хотели бы прийти? Что они не говорят? Вы должны всегда себе задавать такой вопрос. Что он не договаривает? Что я не вижу? Что есть за этим, который я не вижу? Вот глубина. Что за этим стоит? И вы тоже так и делаете. У вас все действия имеют какие-то причины. Имеют какие-то последствия также. Следующее. Разносторонность. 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 Что это? Как нам это применять в аналитическом мышлении? Это значит, надо обязательно доказывать свои слова, свои точки зрения разными подтверждениями. Я должен иметь разные подтверждения, разные точки зрения. Я не принимаю решение только с одной точки зрения. То есть я не считаю только с одним аргументом. Я должен иметь многократность. Это должно быть 3 хотя бы. Трехкратное подтверждение. Вы должны говорить, какое подтверждение? Если я это говорю, я должен иметь 2-3 подтверждения. 3-4 подтверждения. Я должен поддержать эту мою точку зрения 3 примерами. Аналитическая поверхностность. Это бич нашего общества. Это влияет на отношения с Богом. Это влияет на отношения в обществе, в семье. Это значит, я должен 3 точки зрения со 3 сторон. Все мои мысли. Представьте себе, что мы с вами начнем так мыслить. Все мои слова, которые я говорю, я подтверждаю 3 точками зрения со всех сторон. С этой стороны посмотри. Потому что люди все разные. Одни из них так воспринимают информацию. А другие вот так воспринимают. А третьи вот вообще еще так. Поэтому я должен уметь хотя бы как минимум 3 разносторонность преподнести эту информацию. Поэтому также, когда вы слышите информацию, вы должны всегда стараться интерпретировать его трехсторонно. Не просто думать, это то, что он имеет в виду, все, только так. Нет. Все, что вы слышите по телевизору, читайте в книге, Библии, может быть так воспринято. Или вот так может быть воспринято. Или вот так может быть воспринято. Ты должен всегда искать разносторонность. Это то, что делает голова работать. Это то, что тебя делает актуальным. Это то, что тебя делает грамотным. Это то, что тебя делает современным, думающим, независимым, зрелым человеком. Оттуда приходит зрелость. Это только дети или тупые люди. Им говорят, они все глотают и не имеют свое мнение. Разносторонность. Дальше. Логика. О чем логика? Логика говорит о том, что нет противоречий в том, то, что я говорю, или в том информации, которую я слышу. О том, что частями они не бьют друг друга, они не сталкиваются с друг другом. Я не говорю слова или факты, которые имеют конфликты с друг другом, которые не списываются, которые противоречат друг друга, которые расходятся. То есть информация не должна расходиться друг с другом, или главное мои мысли.
Логика, это значит, я выстраиваю в начале и поддерживаю то, что я сказал в начале, в середине упоминаю, а потом в протяжении всей мысли мои постоянно напоминаю те же самые мысли. Я держу линию. Логика, это когда вы умеете держать линию, то же самое, вы не выпрыгиваете с одной на другой. Вы не вспоминаете и то, и другое, и то, и другое, и третье. В моем рассказе я должен держать линию того, чтобы я рассказал о том, с чего я начал, то и должен держаться до конца. Должна быть смысловая связь, смысловая связь, смысловая связь должна быть. Это и есть логика, смысловая связь. Следующее, значимость. Это значит фокусироваться на важность вопроса. Это значит, если я говорю о чем-то, я должен, прежде чем высказывать, для себя определить, где важность вопроса, где суть. И я должен для себя решить, на что я делаю ударение. Это и есть важность. На что я делаю ударение. И все строится вокруг этого только. На вас вешают лапшу, но на самом деле хотят другое сказать. То есть главное, где, что он преследует. Установится жертвами из-за того, что мы не настраиваем себе с самого начала, что же он хочет сказать, что он преследует. Лапшу тебе весят на уши, а у себя карманы уже пустые. Поэтому надо постоянно уметь себе задать вопрос, какую цель преследует, или какую цель преследую. И задавать себе надо уметь вопросы. На что фокусироваться, где? Не надо на все и то, а потом же потерял фокус. Нет, фокус какой. Передай то, что ты хочешь сказать. Это значит не плавать и не принимать плавание других. Фокусируйся на суть. Последнее, беспристрастность. Я не ищу своего. И я не занимаю позицию кого-то. Я не занимаю чьих-то сторон рассуждения. Когда я рассуждаю, я не занимаю чьих-то сторон. Я не имею предвзятость или предубеждение. Я не имею предубеждение или предвзятость. Я не имею предвзятость или предубеждение. Это важно. Если я буду иметь предвзятость и предубеждение, тогда никогда я не смогу быть правдивой и истинной. Я буду вам давать 9 местописаний по каждому из этих, и вы должны мне доказать каждый пункт. Допустим, согласно Псалом 18, с 1 по 5 стихи, вы должны показать и доказать, что этот мопевец, он ясно выражает свои мысли. И какую это мысль, которую он выражает ясно. И вы должны это доказать, почему именно эту мысль. И почему это считается, это, что он ясно его высказывает. Следующее. Достоверность. По достоверности Евангелие от Луки, 4 глава, 18-19 стихи. Вы должны доказать, что то, что Иисус сказал, есть достоверность там. И почему вы считаете, что это достоверная информация? Следующее. Точность. Деяния апостолов, 10 глава, 26 по 29 стихи. Вы должны доказать точность. Или наоборот, то, где нет точности в этой информации. Во всех тоже. Или наоборот. И вы должны доказать, почему нет точности. Или наоборот, почему точность есть. Следующее. Марка, 1 глава, 40 по 44 стихи. Это актуальность. То же самое доказать. Насколько это актуально. Есть ли актуальность в этой истории или нет. Следующая информация, это глубина. Матфей, 26 глава, 50 по 54. А сейчас разносторонность. Разносторонность. Псалом 81. 81 Псалом. Весь Псалом. Вы должны доказать, что здесь есть разносторонность. И в чем это разносторонность? Или если наоборот нет, докажите, почему нет. Следующая логика. Евангелие от Иоанна, 5 глава, 19-20 стихи. Докажите, где логика или где ее нет. Значимость. Значимость. Матфей, 20 глава, 25 стиха по 28 стихи. Где здесь значимость или где ее нет. Беспристрастность. Беспристрастность. Евангелие от Луки, 4 глава, от 2 по 12 стихи. Это уже новый уровень для нас, как церковь.